Всем привет! Сегодня хочу снять вот такое небольшое информативное видео, коротенькое, буквально там минутку-две, как стучит двигатель Каменс 3.8. Вчера он у нас застучал, его притянули. Не знаю, еще не заводили, поэтому посмотрим, что там застучало. Послушаем. Первоначальный результат поставим. Вот он, наш страдалец, весь в масле, почему-то непонятно, все забрызгано. У него, говорят, слабовина, там масло побежало. Видимо, где-то в передней части вал лопнул. Ну, скорее всего, сломало. Вал, да? Ну, скорее всего, не знаю. Заводи, только не газуй ему, ничего. Так, вот такая вот беда у нас, ребята. Вот так вот стучит двигатель этот Каменс 3.8. Стук, конечно, страшный, но тут сразу услышишь, поймешь. Из-за чего это происходит, честно, не спрашивайте и не подскажу. Но, как мне кажется, это условия эксплуатации двигателя, то есть режим его работы. Выжимают с него все возможное и невозможное. Это мне так кажется. Насколько он позволяет выдавить с него, настолько с него и выдавливают. Работал бы он на более спокойных оборотах, более щадящем режиме, я думаю, таких бы ситуаций у него не происходило. А так ломаются очень часто валы на них. Так что еще разочек заведи, и все, на этом закончим мы. Вот такие вот звуки у него при сломанном коленвале. Ну, первоначальный вердикт, это, скорее всего, коленвал сломало. Потому что даже, смотрите, тут все опять вот закидало маслом везде. Где-то, видимо, в передней части. Это я буду разбирать. Видно будет уже во время разбора его. Всем всего доброго, удачи, пока-пока.